Друзья мои, всем привет! Сегодня я постараюсь кратко рассказать вам о событии «Дуэль Союза», которое включено в новое мировое событие MIGO Metamorphics. В Штатах с 1 по 1014 это событие будет основой для рейтинга «Тема сезона». Этот ролик основывается на ответах разработчиков, описании события из игры и впечатления с тестового сервера. Поэтому учитывайте, что в событии могут появиться отличия относительно того, что вы увидите сейчас. Итак, начнем. Каждую среду, начиная со второй недели сезона MIGO, союзы смогут бросить вызов противнику. То есть сопоставляются союзы из 6 штатов, которые находятся в одном рейтинге MIGO. По четвергам союзы будут встречаться 1 на 1 в дуэлях, которые будут длиться 1 час. Всего в сезоне будет проведено 8 дуэлей. Дуэль Союза – это межштатное PvP-сражение между двумя союзами. Победивший союз получит 20% очков рейтинга события штата, которые принадлежат проигравшему союзу. Каждое сражение длится час, в течение которого любой из союзов может вторгнуться на территорию противника и атаковать стратегические здания, контрольный центр и сторожевые башни, чтобы заработать очки. Вы можете переместиться к зданиям противника в их штат, а они к вашим зданиям. Во время дуэли оба альянса могут атаковать только здания и штабы, относящиеся к конкретному событию, то есть остальные строения союза атаковать нельзя. Также нельзя атаковать штабы игроков, которые стоят на территории контрольного центра. Остальные штабы атаковать можно, на тестовом сервере потери в событии были реальные. Поэтому действуйте осторожно и с умом. Если вы не хотите быть атакованным, то стойте на территории контрольного центра или же используйте щит. Войска, погибшие в центре управления и башнях, сначала считаются ранеными и отправляются в госпиталь. Как только госпиталь заполнится, все остальные раненые солдаты умрут. При атаке штабов противника вы также теряете войска. Друзья, напомню, что все наши высказывания в ролике основываются на формулировке разработчиков. Как только мы проведем свои тесты, получим более точные ответы на вопросы, то мы постараемся дополнить информацию. Событие разделено на 3 последовательных этапа: подготовка, объявление и война. Первый этап – подготовка. Во время этапа лидер союза и участники с рангом R4 могут: первое – разместить контрольный центр и башни. Второе – установить время перемирия. В течение этого времени противники не смогут объявить вам войну на этапе объявления войны. То есть в этот безопасный период не будет никаких сражений. Выбирайте тот временной промежуток, в который ваш союз наименее активен. Если не выбрать время перемирия, то ваш союз будет считаться открытым для войны весь день. Также можно заключить перемирие и пропустить ближайший этап войны, то есть отказаться от участия в дуэлях на конкретной неделе, но тогда вы точно не заработаете очки в MIGO. Второй этап – объявление войны. Во время этапа объявления войны будут открыты 6 раундов вкладов военных жетонов. В этот период все союзы выбирают себе противников и назначают время дуэлей. В правилах сказано, что это могут делать только лидеры и R4 союза. Потенциальные противники подбираются автоматически на основе рейтинга союза в событии штата и включают участников, занимающих 5 мест выше и ниже вас. То есть, если ваш союз занимает 15 место в рейтинге, то объявлять войну вы можете союзом с 10 по 20 место. Успех объявления войны зависит от количества вложенных военных жетонов. Количество военных жетонов, которые получает ваш союз, зависит от занимаемого места в рейтинге. Ваш союз голосует за то, с каким союзом вы будете сражаться, вкладывая военные жетоны. Например, если ваш союз поставил 1000 жетонов на союз А, но в то же время союз Б поставил на вас 2000 жетонов, то ставка союза Б побеждает. Вы будете сражаться с союзом Б, несмотря на то, что вы потратили все свои жетоны на союз А. Или же вторая гипотетическая ситуация. Вы поставили на союз А 1000 жетонов, союз Б поставил на него 2000. Союз Б будет сражаться с союзом А вы остались без противника. Если кто-то другой выбрал ваш союз для сражения, то у вас будет бой. Если же ваша ставка сгорела и никто не выбрал вас в качестве желаемого противника, то вам придется пропустить эту неделю сражения.
Я бы рекомендовал в случае, если это будет возможно, то выбирать несколько союзов, чтобы вовсе не остаться без противника, если такая цель у вас стоит. На этом этапе вы будете видеть, сколько других союзов пытались объявить войну тому или иному союзу. Поэтому анализируйте информацию, чтобы не остаться без события и не потерять очки рейтинга. Также следует учитывать, что если суммы вкладов военных жетонов равны, то побеждает союз, занимающий более высокое место в списке лидеров. Третий этап – этап войны. Дуэль начинается согласно расписанию после завершения голосования. Обе стороны могут переместить свои поселения в штат противника для проведения атак и обороны. Цель – уничтожить контрольный центр и башни противника. Снижение прочности вражеских строений, ранение вражеских отрядов, уничтожение вражеских построек принесут вам очки. Союз, набравший наибольшее количество очков по итогам дуэли, становится победителем. За ранение вражеских отрядов вам будут выданы заслуги, которые учитываются в списке лидеров события штата. Победитель определяется количеством заработанных очков. Повторюсь, заработать очки можно 3 способами. Повреждение контрольного центра и башен противника, уничтожение контрольного центра и башен противника, ранение вражеских отрядов. Побеждает союз, набравший наибольшее количество очков в конце игры. Теперь проговорю несколько важных моментов о событии «Дуэль Союза» в качестве подведения итогов. Событие длится час, в течение которого вам нужно не только атаковать строения противника, но и защищать свои. Поэтому или перед событием разделитесь на 2 команды, или же действуйте по обстоятельствам, в зависимости от того, как распределит силы ваш противник. В событии засчитывается сжигание штабов, бой на контрольном центре и башнях. Если вы не можете быть онлайн в выбранное вашим союзом время, то лучше активируйте щит. Также отмечу, что территория, на которой стоит здание и башни контрольного центра, недоступна для вас для релокаций, а поселения противника, которые там стоят, невозможно атаковать. Такая своеобразная безопасная зона. Несмотря на то, что вы перемещаетесь в штат противника, другие альянсы этого штата сжигать нельзя. Если кратко, то смысл события в том, чтобы разрушить 3 башни, а затем перейти к уничтожению контрольного центра и в то же время защищать свои такие же строения. Также можно ограничиться набором минимальных очков для события в МИГО, надеть щит и уйти смотреть ролики на моем канале или собирать помидорки. На тестовом сервере армия при атаках умирала безвозвратно, то есть как в обычном PvP событии. Останется ли это на основных серверах, скоро узнаем. Надеюсь, этот небольшой обзор был для вас полезен и внес некоторую ясность о новом событии «Дуэль Союза». Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и обязательно пишите комментарии. Берегите себя и не вызывайте попросту игроков на дуэль, если это не вопрос чести. Всем пока!